Krishnam Namami Shati Putram Atra Surupam Rupam Tasagajamui Purim Maturim Goswati Radha Kundamagi Varam Radhika Madhvasam Raptusya Patita Kripaya Shri Guru Tam Natosmi Gurave Gaura Chandraya Harikai Tirale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namaste Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama Rama By the causeless mercy of Sri Guru and Gauranga. Now we have arrived at this most confidential place. По беспричинной милости Шри Гуру и Гуранги сейчас мы прибыли сами в это конфиденциальное место. Яват. Яват. Я means that what tree. Яват означает я это вот дерево. That tree under which Rajendra Nandan, Chama Sundar, Sri Krishna Chandra personally painted the lotus feet of Radhika with Yavak Rasa. Alaktak Rasa, Yavak Rasa. That place is called Yavat. То самое дерево, под которым наш Раджанда Нанда, Шьяма Сундар, Шри Кришна Чандра, он разукрасил стопы Шимати Радхарани Ява красой, а лактаком, красным лаком, называется Яват. The significance of this place is that it is Radhika Sasural, that means Jyotila Haveli, the home, the house of Jyotila Devi. Значимость этого места заключается в том, что оно называется Сахасрал или по-другому Джатила Хавели. Сасура. Сахасурал. Сасура. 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 Okay, everyone understands. Сасурал. So, many persons, they are worshipping Radha and Krishna. Многие люди поклоняются Радхе и Кришне. In this Vrajamandal. В этой Враджамандале. But they think that Radha and Krishna are married. Но большинство людей думает, что Радха и Кришна не женаты. Otherwise, they think that Radha and Krishna are always in the Kunj, so it's irrelevant whether they are married or not. They don't think about it. Или просто другие люди воспринимают так, что Радха и Кришна они вечно сидят в Кунже, и для них вообще нет никакой разницы, женаты, не женаты. But you should know that Parakya Bhave Ati Rasara Ulas Raja Bina Ihara Anyata Nahibas. That in the parakya love, that is when the gopis are not married to Krishna and not also single, but especially they are married to someone else, then there is a great increase in the rasa, the mellows of love in their lila. Вы должны знать, что величайший предел расы, он может возникнуть в тех отношениях, когда браджа-гопи, они не замужем за Кришной, но они находятся замужем за другими гопами. Свакья раса, the married mood means when the heroine has been wedded to the hero in a ceremony in front of the witnesses of their parents, the brahmanas, the fire, and society. Когда считается, что церемония бракосочетания или свакья раса состоялась, тогда, когда проходит яги, когда проходит огненное жертвоприношение, когда при этом присутствуют родители, брахманы, общество, члены. Огонь. So that love is a samanjasa
That is a legal, legitimate, lawful dharmic. Это называется саманджас, то есть очень официальные, легальные женатые отношения. And that love, which is so intense that it causes the heroine to transgress all the rules and regulations of dharma, to meet with and please her beloved, that is called the parakya rasa. А та же любовь, те отношения, которые очень интенсивные, которые в силу своей необычайной величины, они заставляют героиню нарушить все законы дармы и отправляться секретно на встречу с возлюбленным, эти отношения называются паракия раса. That parakya bhav, it may be, the girl may be married to someone else, or she may be unmarried, because in Vedic culture there you cannot have boyfriends and girlfriends. So it's also even meeting with someone before you're married, it becomes also transgressing dharma. Паракия бхава, она бывает двух видов: когда девушка замужем за кем-то, или когда она еще официально ни за кого не вышла замужем, потому что ведическое общество она не приемлет отношений, когда молодые люди просто встречаются до брака. So parakya is divided into two types. Kanya and Paroda. Поэтому паракия отношения, они делятся на две категории. Первая называется Kanya, вторая называется Paroda. Kanya means the unmarried girl. Kanya означает девушка, которая еще не замужем. But they are mugda naikas. No, very innocent and naive and easily cheated and not very clever in loving affairs. Такие девушки, они являются мугда-героинями, то есть они очень невинные, наивные, их легко обмануть, и они не сведущие в науке любви. So better is Parodha Naika. Поэтому Parodha Naika, они более искусные, они уже получше, выше вас. Who is married? Те, которые замужем уже. Parodha comes from the verbal root in Sanskrit vaha. Vaha means to carry, like a vehicle, vahan. Вот это слово «порода», оно происходит от глагольного корня «ваха». Слово «вахан» означает «нести». «Вибаха» is wedding. «Вибаха». So «бибаха ягья» wedding means when the man promises to «баха» to carry the burden of this woman for her life. «Вибаха» это означает, что мужчина в буквальном смысле он принимает на себя бремя того, что он принесет эту женщину все ее нужды до конца своих дней, на своих плечах. Будет работать на нее и на ее детей. So the verbal root ba becomes the ura. И от глагольный корень ва становится преображается в ура. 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 And when this is added to the prefix para, meaning another, so para ura becomes paroda. That means that when Krishna meets with his paroda naika, the heroines who are married to others, that means that the burden for their maintenance and everything is someone else's burden, not his. So that is called paroda. И таким образом у нас получается такая трансформация. Вот это ва трансформируется в ура и прибавляется еще префикс пара, то есть означает, что эта героиня, она в отношениях паракия с Кришной, то есть всю ответственность за нее несет какой-то другой мужчина, но никак не Кришна. So this is very, very significant. Все время ее содержания и так далее, это очень значительно. Why? Почему? Because in the married relationship. Потому что в женатых отношениях. First of all, for the wife, the husband is has a sulabhata. He's very easy to attain. But every morning she wakes up, oh, good morning, my husband. He's there. Very easy to attain. Присутствует такое качество, как сулабхата. То есть это означает, что очень легко достижимые отношения. Каждое утро ты просыпаешься, видишь одно и то же лицо. Доброе утро. То есть очень легко в отношениях. No obstacles. Нет препятствий никаких. But because she's dependent upon him for her all the necessities of life, therefore there is not equality between them. She's in a lower position where she has some dasi bhav. Однако у жены у нее более подчиненное положение. Почему? He is authority. Он для нее авторитет, потому что он несет
на себе бремя всех забот о ее содержании, проживании, о ее комфорте, обо всем. И поэтому у нее дасибава по отношению к нему, настроение служения, она почитает его как авторитета. Поэтому у жены всегда нужно присутствует настроение дакшини, то есть что она в смиренном умонастроении перед мужем. So, familiarity, dasya bhav. Also, after some time, children will come. То есть получается настроение почтения, дасья бхава, настроение служения. Через какое-то время родятся дети. And then her love is divided, one part for the husband and one part for the child. When another child is born, then one third for the husband and one third for each child. When another, when she has 10 children, 10 sons and one daughter, like the queen's in Dwarka, then what is Krishna left with? Получается, когда ребенок появляется, уже любовь 50-50 идет. Половина мужа, половина ребенку. Второй ребенок появляется, третий. Уже, допустим, третий ребенок появился, ему только 1/3 любви достается. Когда появляется 10 сыновей и 1 дочка, то что там, вот как у царей из Двараки родилось от Кришны, какая любовь Кришне достается? But on the other hand, in this parodha bhav, in this parakya rasa, с другой стороны, в этой парода бхаве, в этой паракия расе, there is a durlabhata. That means it's very difficult to meet with Krishna. Many obstacles are there. Присутствует дурлабхата, то есть с Кришной очень трудно встретиться, присутствуют препятствия. Not only that, but there is the varyamanata. Bahu varyamanata. That means there are, it is forbidden to meet. Varyamanata, bahu varyamanata, то есть очень запрещенное отношение. Completely forbidden. Полностью запрещается. Condemned, criticized and despised by shastra, by sadhus and by society. Эти отношения порицают, их отвергают, их критикуют все саду, шастры, общество. And also, because there is the no, the heroine is not in a lower position. Actually, she has the upper position in Parodha Bhava. Because she is the one who is transgressing all the, going through all the dangers and transgressing all the dharma. И уже в Паракея Бхаве, в Парода Бхаве, у героини, у нее настроение неподчиненности, а она наоборот, она занимает доминирующее положение, потому что это она та, кто жертвует всем своим положением, та, которая нарушает все законы дхармы, поэтому у нее нет такого настроения подчинения. So Krishna said to gopis, your mahabhajan, durja, gaya, srinkala. I am indebted to you, because to meet with me and to please me, you have crossed over. You have broken all the shackles of dharma and household life. Поэтому Шри Кришна говорит, Браджа Гопи, что я нахожусь в долгу перед вами, потому что ради встречи со мной вы приступили все законы дхармы и все каноны общества. The wife will have to be very submissive to the husband because all the jewels and necklaces and pearls, everything she's wearing, were given by him. Жена должна вести себя очень смиренно перед мужем. Почему? Потому что все украшения, которые она носит, серьги, ожерелья, это он ей все подарил. Значит, она должна вот уважать. But Krishna cannot order gopis who tell them what to do because they'll tell you have given us nothing. А Кришна не может гопи повелевать там сделай то, сделай это. Почему? Потому что гопи ему тут же возразят: а ты нам вообще ничего не дал. Krishna will say, but I made you a very beautiful crown of flowers and beautiful garland. Gopis will say, but these flowers are free, they grow on the trees. Krishna скажет, ну я же вот вам такие красивые коронки из цветов сплел, такие гирлянды вам дарил. Они скажут, слушай, ну это все на деревьях растет, знаешь, это все цветы, которые ты сорвал за бесплатно. So, in the parakya relationship, the heroine can have bhamyata, contrariness. Поэтому в отношениях паракии у героини настроение памяти, то есть настроение противоречия по отношению к герою. So you should know that this bahu varyamanata, forbiddenness and the bhamyata, contrariness, these are the deadly arrows of Cupid. Вы должны знать, что вот это две смертельные, смертоносные стрелы Купидона, это Баху Варьяманата и Бами, это настроение противоречия и полная запрещенность общества. Because if you tell a young person, whatever you do, don't do this, then they immediately become curious. Потому что если вы любому молодому человеку, девушке скажете, ни в коем случае этого не делай, то у них эта идея просто, она их не покинет. Они будут просто грезить ею, чтобы нарушить. So, and the bhamyata, the contrariness of the heroine,
increases the eagerness, the anurag, the encounter of the hero. И память о героине, она это настроение противоречивое, усиливает анурагу, усиливает желание к встрече в герое. And in this parakya bhav, there is prachanna kamokata. В этой паракия бхаве также присутствует прачана камокта. Means that the kama, the love in the heart, has to be hidden from everyone in society. Это означает, что кама, что любовь в сердце, она должна быть скрыта от глаз общества. So it's like if you want to cook rice, if you try to cook it in a pot without the top on, it will take a long time. So you use a pressure cooker. You put on the tight top, and then it's cooked very quickly because the pressure of keeping the heat inside makes it become very hot soon. So in the same way, when a person, they have love, but they have to hide it from everyone, then that love becomes very, very intense. Подобным образом, если вы хотите приготовить рис, но крышкой горшок не накроете, то этот рис он будет очень-очень долго готовиться. Но в том случае, если вы возьмете пароварку и ваш горшок будет накрыт крышкой, то тогда очень-очень скоро температура станет горячей и рис быстро приготовится. Подобным же образом, если вы испытываете чувство любви, которое вы не можете открывать перед глазами общества, то тогда очень быстро эта любовь она дорастает до высочайших лимитов, становится очень интенсивной. So, in the Jyotila Haveli, see, Vrishabhanu Maharaj, the father of Radhika, constructed a very beautiful tower with a Chandrashala, a balcony on the top for resting in the moonlight. And Radhika stays in that tower. В Джатила Хавели, в этом доме Джатила, Вришабана Махарадж, отец Шримати Радхарани, он построил Чандрашалу. Это такой балкон на крыше. Там Радика и находится большую часть времени. So sometimes at night Krishna comes, he is so desperate to meet with Radhika. Because meeting is there is dulabhata, difficulty in meeting. Кришна приходит временами в состоянии полного отчаяния, желая встретиться с Радикой. Почему? Потому что встречи эти дурлабы, они чрезвычайно труднодостижимы. So he is so desperate, he comes to Yavat in the middle of the night and hiding in the bushes. He's going making bird sounds. Среди ночи Шри Кришна прокрадывается в кусты Яваты и начинает издавать призывные звуки кукушки. Radhika hears the sound. Радика начинает слышать звуки и думает, она догадывается, это Кришна, он находится неподалеку, он зовет меня. So she gets up from her bed. Радика поднимается с кровати. And she goes down to exit from the courtyard. И спускается вниз для того, чтобы выйти со двора. But the door is bolted. Но двери закрыты на засов. So then she takes the bolt and she starts to slide the bolt. Тогда Радика начинает выдвигать засов. But as she's moving, then her bangles jingle together, and Jyotila is sleeping nearby. Oh, what is that? Who's there? Но по мере того, как Радика пытается открыть этот засов, ожерелье, браслеты на ее руках начинают звякать друг об дружку, и это бередит сон Джатилы, она начинает ворочаться и во сне бурчать: кто там, кто там? Then Radhika quickly runs back and gets in bed. А Радика тогда быстро поднимается наверх и залазит в кровать. Krishna is outside, he heard. Oh, that old lady was saying, who's there, who's there? Кришна снаружи слышал, как эта пожилая женщина повторяла: I should wait about 20 minutes for her to go to sleep and try again. Все, придется 20 минут сидеть, выжидать и потом пробовать снова. So Krishna is outside in the bushes and he's just thinking of the beautiful face of Radhika. Кришна заседает снаружи в кустах и думает о прекрасном лице Шримати Радхи. And Radhika is lying in bed just thinking of the beautiful face of Krishna. А Радика лежит в своей кровати и под одеялом размышляет о прекрасном лице Кришны. So then, after 20 minutes, Krishna. Через 20 минут Кришна снова начинает кукукать. Then Radhika gets out of bed again. Радика вылезает из кровати. She's taken off her bangles this time. На этот раз она снимает все свои браслетики. So she came to the bolt. Подходит к засову. And as she was sliding the bolt. Но начиная открывать засов, он начинает жутко скрипеть. And you go, oh, who's that, who's that? Затила тут же опять сон. Радика кукукает. Уберёт. И Джатила начинает ворочаться, повторять: кто там, кто там. Радика быстро бежит в кровать прятаться. Опять эта старушка. Все, so in this way the night was passing and the
Very soon the sun was about to rise. Ночь уже начала подходить к концу, и очень скоро солнце должно было всходить. And Krishna, crestfallen, with his face down, a failure, he had to return back to Nandagaon. И Кришна полностью расстроенный, обескураженный, с понурой головой, понимает, что ему ничего больше не остается, кроме как вернуться ни с чем в Нандагаон. So the lila that night was. No lila. И лила в эту ночь была такая, что не было никакой лилы. But because they have to hide, because there is Dolabhata, very difficult to meet, Bahu Varyamanata, everything is forbidden. Because they have to hide their love, then what's happening? This love is intensifying and intensifying. Из-за того, что эта любовь, она дурлабада, она настолько труднодостижима, из-за того, что она бахубарьяман, это из-за того, что она запрещена обществом, из-за того, что чанакамок, эту любовь приходится скрывать от всех, поэтому она очень быстро растет, очень интенсивная. So, Nabi Navi Palambena Samboga Pushti Mashnute. Without separation, the joy of meeting does not increase. So in this Parakya Rasa, there's so much intense separation, so when Radha and Krishna finally meet, then there is the explosion of Madhura Rasa. Говорится, что без разлуки встреча не может достичь своего высочайшего лимита, и поэтому, когда эта встреча после стольких препятствий наконец-то происходит, то это подобно просто целому взрыву расы. So Jatila, her name is Jatila, because comes from the word jata. Jatila зовут Jatila, потому что этимология слова происходит от джаты. If you have long hair and you don't comb it, what happens? It goes into jata dreadlocks. Если вы длинные волосы не расчесываете в течение долгого времени, они потом сваливаются в дреды. So once it became a jata, then that's it. You can't comb it anymore. You cannot untangle it anymore. Превратившиеся в дреды волосы, вы больше не можете ни расчесать, ни распутать. So in the same way, that personality, who is so complicated that whatever situation she's involved in becomes so entangled that you cannot unravel it. Her name is Jatila. Поэтому та личность, которая вмешивается в какое-либо дело, запутывается настолько, что невозможно это потом распутать. Ее зовут Jatila. And Radharani's sister-in-law, Kutila. Kutila, это кто это? Kutila means crooked. Как это сказать? Сестра. Нет, не сестра это. Не... Заловка. So, just like if there's a palace which has been carved from a single jewel, then it's so perfect. There are no cracks in that palace. Если взять какой-либо дворец и изваять его из одного драгоценного камня, то вы увидите, что нет никакого изъяна в этом дворце. No dosh, no fault. Никакой дош, никаких там ни трещин, ни царапин, ничего. But if you take an ant and put an ant in that palace, the ant will be looking for a crack. Но, because ants are always looking to go inside some crack somewhere. Но если вы в этот дворец положите какого-то муравья, то он будет ползать здесь и там, и обязательно будет разыскивать какие-то трещины, какие-то щели, потому что это природа муравья, он всегда этим занимается. So, Radhika is so perfect, but Kutila, she is has the mentality, she's so crooked that like that ant, she's always looking for a fault in Radhika. Radhika полностью совершенна, но природа Кутилы такова, что постоянно она пытается найти в ней те или иные изъяны. One day, Purnamasi Devi was sitting with tears in her eyes. Однажды Пурнамаси Деви сидела со слезами на глазах. Brinda Devi came and said, "Oh, holy mother Purnima, why are you weeping?" Brinda Devi подошла и сказала: "О, святая мать Пурнима, почему ты плачешь?" She said, "The life of Shrimati Radhika in Yavat is so hard, so difficult." Пурнамаси Деви ответила: "Жизнь Радики в Яват настолько невыносима, настолько трудна." But she has such a quality of Darya. Но она наделена качеством дарья, терпеливости, терпимости. Oh, today, what happened? Что случилось сегодня? First of all, Padma told some rumors to Radhika's husband Abhimanyu. Abhimanyu means one who has so much abhiman, very proud and angry. Падма распустила слух Абиманью, рассказала ему такой ложный слух. Абиманью — это муж Радики, тот, у кого огромный абиман, огромная гордыня, огромное высокомерие. Радика was innocent, but Abhimanyu was shouting at her, and Radika was just Darya, very patiently tolerating.
И хотя Радика была ни в чем не виновата, но Абимани очень строго ее отчитывал, он кричал на нее. Но Радика никоим образом на это не реагировала. Она была исполнена Дарья терпеливости. Some days before, Krishna had given Radhika a very beautiful pearl necklace, but Kutila was looking. Where did that pearl necklace come from? I am sure that cunning boy, that rascal, must have given it to her. И за пару дней до этого Шри Кришна подарил Радике очень красивое жемчужное ожерелье. И когда Радика пришла с ним домой, то Кутила так присматривалась и думала, от кого же это ожерелье такое? Небось, этот негодный Кришна подарил ей. So out of spite, Kutila, she trained her pet monkey to steal that necklace of Radhika. Кутила, она натренировала свою ручную обезьяну таким образом, чтобы та выкрала это жемчужное ожерелье. So Radhika was feeling separation from Krishna, he thought, "Let me put on this necklace that he gave me so lovingly." И Радика, она испытывала разлуку с Шри Кришной, подумала, дай-ка я надену это прекрасное жемчужное ожерелье, которое мне подарил Кришна. But when she went to get it, one monkey jumped, grabbed it, and ran away. Но когда она подошла с тем, чтобы надеть его на себя, то одна обезьяна спрыгнула и схватила это ожерелье и убежала с ним. And then Kutila came acting as if she didn't know, have anything to do with it. So, oh, these monkeys, they're so terrible. И тут же в комнату вошла Кутила и сказала, увидев произошедшее, ой, ну надо же, какое горе, ох, эти обезьяны такие. But Radhika knew that she was behind it, but she just didn't say anything, she was Dharya, tolerating. Радика догадалась, что это все проделки Кутила, однако вела себя очень спокойно, Дарья. She thought, anyway, I've been growing some beautiful jasmine vines. I'll make a beautiful jasmine garland for Krishna from these vines that I've been watering and tending so lovingly. Now they're finally blossoming. Радика подумала, ничего страшного, зато я в течение долгого времени выращивала лианы жасмина, и сейчас как раз я их поливала, так заботилась о них, ухаживала, и сейчас они находятся в полном цвету, из них я сплету гирлянду Кришны. But when Radhika arrived at her garden of jasmine vines, she saw that there was a deer there eating them all. Но когда Радика пришла в свой сад жасминовых лиан, то она обнаружила, что олень поедает ее жасмины. And then suddenly Shaibya, the Saki of Chandravali, showed up and said, "Oh, excuse me, my pet deer escaped." And then took the deer away. И вдруг в саду, откуда ни возьмись, появилась Шайбья, подружка Чандравали, и сказала, ой, прости, это мой ручной олень, он сбежал. This is a day in the life of Radhika in Yavat. Just complete the pain and suffering. Это обрисовка одного из дней Шримати Радики в Явате. Каждый из этих дней он исполнен болью. But because Radhika has the bhava lankar of Dharya, that means that in the face of all these obstacles, only her love and her nishtha, her dedication, her feelings for Krishna are internally just intensifying and intensifying. Но из-за того, что у Радики у нее есть эта bhava lankar. So outwardly it seems like pain, but inwardly she is feeling joy. И из-за того, что в Радике присутствует эта бхава аланкара Дарьи, этой терпимости, то ее любовь, ее ништха, ее те стабильные, сильные чувства к Шри Кришне, они лишь усиливают ее любовь. И снаружи может показаться, что она испытывает боль, но внутри она испытывает величайшую радость. If a water is moving through a flat plain, like a canal in a flat plain, no one goes there to see it. Если вода движется спокойно по руслу реки, то никто не приходит посмотреть на эту реку. But where water is flowing, and there are many obstacles, like big rocks and a big cliff, like Niagara Falls, then thousands of people go to see it, because the obstacles make the flow of the water very beautiful and full of variety. Но там, где вода, она течет со всякими препятствиями, булыжниками, какими-то препятствиями, как, например, Ниагарский водопад, то все туда отправляются, потому что это очень интересно наблюдать за движением не спокойной воды, а такой бушующей. So the prema of Rukmini and the queens of Dwarka is like the water in a canal, in a plain. Према Рукмини и царица Двараки, она подобна этому спокойному каналу, этому спокойному движению русла реки. And the Parakeya Rasa of Brajagopis is like the white water rapids. А Парагея Раса Браджагопи, она подобна. And Niagara Falls, many obstacles, and it manifests in so many beautiful ways. Водным волнам, как Ниагарский водопад, и в этой воде вздымается огромное количество волн, она никогда не спокойная. Такова любовь Браджагопи в Парагея Расе. What happens if water is flowing and there's an obstacle, a dam?
The only thing that happens is the water gets deeper and deeper and deeper, and then it bursts over the top with more force than before. So in the same way, the Durlabhata, the inaccessibility, the obstacles on the path of Radha and Krishna's love just means that the love goes deeper and deeper and then breaks through all obstacles with more force than before. И если река течет по своему течению и натыкается на какую-то дамбу, и постепенно-постепенно уровень воды становится выше, выше и выше до той поры, пока эта вода, она просто не прорвет эту дамбу и с новой силой не обрушится в свои собственные воды. Подобным же образом это дурлабхата, эти препятствия во встречах между Радхой и Кришной заставляют эту любовь становиться все глубже, глубже и глубже, и потом прорывается с новой силой. So, in Swakya mood, there is familiarity, there is a dependence, dasya bhav, and love is divided. And on the other hand, in Parakya mood, there is the durlabhata, inaccessibility, bahuvaryamanata, the forbiddenness, bhamiha bhav, contrariness, and finally prachanna kamakata, one has to hide the emotions. So in this way, the glories of Parakya rasa are proclaimed throughout the universe with the beating of drums and sounding of conchas. Слава Паракия Раса в этом мире, она прорывается со всеми с горнами, с битьем в барабаны. Почему? Потому что, как мы уже выше обсудили, любовь Свакия Расы, ее характерные черты заключаются в том, что присутствует следование этикету, в том, что присутствует зависимость от мужа, в том, что присутствует настроение даси, то есть жена, она чувствует себя в более подчиненном положении по отношению к мужу, потому что он ее содержит. И также следующая черта Свакия Расы заключается в том, что любовь жены, она делится между мужем и детьми. В то самое время, когда любовь Паракия Расы, она наделена такими характерными чертами, как дурлабхата, труднодостижимость, бахубариманата, порицаемость общественностью, памятой, настроением противоречия, и также прачанакамокута, тем, что эта любовь, она должна скрываться от глаз общества. One day, однажды, Mother Yashoda, in Nandagam, she took a very fragrant and beautifully carved wooden box, and she was putting so many jewels and silk cloth and various ointments, kumkum, kasturi, camphor, chandan inside the box. Однажды в Нандагаоне мама Ишода, она взяла одну красивую изваянную деревянную шкатулку и стала в нее вкладывать различные шелковые одежды, различные мази, кункуму, кастури, всякие различные штучки, примочки. So Krishna came there. Krishna is always как сундук большой. He is Paramakautuki, very curious always. Шри Кришна, он всегда Парамакаутуки, весьма любопытен. Sika said, oh, Maya, what are you doing? И Кришна стал спрашивать: «Мама, а что ты делаешь?» Mother Yashoda said, I'm busy, go and play with your friends. Мама Ишода сказала: «Слушай, я занята, иди с друзьями поиграй». Krishna said, if you don't tell me what you're doing, then I'll not leave this place, I will stand here until you tell me. Кришна сказал: «Если ты мне не расскажешь, чем ты тут занимаешься, то я просто тут стану, но никуда не уйду до той поры, пока ты мне не расскажешь». Oh, mother, please tell me. Мама, ну пожалуйста, скажи. She said, I am taking all these jewels and ornaments and ointments and beautiful cloths, and I am packing this treasure chest. Мама Ишода сказала: в этот сундук я прячу все драгоценное, все украшения, все одежды, драгоценные масла, мази. Шри Кришна said, is it for me? Шри Кришна сказал: это что, для меня? Мама Ишода said, no, it's not for you. Нет, это не для тебя, сказала мама Ишода. Is it for Далвая? For Balara? Это что, для Баларама? No, it's not for Balarama. Нет, это не для Баларама. I've made another box for you. It's bigger with more things and for Balarama also. Я и для тебя, и для Баларама другие сундуки приготовила. И они такие же большие. So Krishna said, then who is it for? Кришна спросил: ну для кого же это тогда? Then when Mother Yashoda remembered who it was for, she became in ecstasy. И когда мама Ишода, она стала памятовать ту личность, для которой она все это приготавливала, она испытала экстатические эмоции. She said, "О, Ватса, о, my little calf." Она сказала: о, мой маленький теленочек, о, Ватса.
О, Браджапура Аланкара. О, Браджапура. Ornament of this village of Braja. О, Браджапура Аланкара. О, украшение этой деревни Браджа. Just like I, due to my pious activities in my previous life, in this life, I have got a wonderful son like you. So similarly, because of my pious activities, in my life there is a girl who is like a cooling camphor for my otherwise burning eyes. Подобно тому, как благодаря моей благочестивой деятельности в прошлой жизни, в этой жизни мне посчастливилось обрести такого чудесного сына, как ты, подобным же образом, в силу моих благочестивых качеств, мне посчастливилось умастить свои глаза камфорой прекрасных качеств другой личности. Правильно я все сказала? Девочки. If the qualities of humility, good behavior, beauty and so on take shelter of a young woman, then she becomes great. Если качество смирения, хорошего поведения, целомудрия все сходятся в одной личности, то это очень хорошая личность. Да, правильно говорю? Then she becomes great. Она великая личность. But this goal is different when beauty, humility, good behavior and all good qualities take shelter of her, the qualities become great. Но здесь ситуация другая, что сами по себе эти качества красоты, смирения, прекрасных качеств, они становятся великими в присутствии в такой прекрасной личности. Her name is Radha. Ее зовут Радха. As soon as Krishna heard the syllables Rahanda from the lips of his mother, all his hair stood on end, and he became embarrassed, and he covered them with his cloth. Как только Шри Кришна услышал эти два слова имени Радха из уст своей мамы, то тут же волоски на его теле встали дыбом, но для того, чтобы мама ничего не заметила, он закрыл свои руки одеждами. Krishna said, "Oh, who is she?" Кришна спросил, а кто это такая? Whose daughter is she, and where does she live? Чья она дочь и где она живет? Mother Yashoda said, she is the fruit of all the austerities of Vrishabhanu Maharaj. Мама Яшода ответила, она является плодом всех аскез, которые совершал Вришабану Махарадж. She is a jewel that glorifies his dynasty. Она драгоценный камень, который прославляет всю его династию. So Bhanu means son. Bhanu означает сын. And Brisha means the month of Jeshta, the hottest month of the year. И Бриша означает Джешта, самый наижарчайший месяц в году. So Vrishabhanu means the sun at the hottest time of the year. Vrishabhanu означает солнце в самый жаркий период времени. Mother Yashoda said that usually the power of the sun shines and causes the jewel to be illuminated. But this jewel is so beautiful that this jewel illuminates the sun. In other words, Radhika illuminates the glory of Vrishabhanu, not that Vrishabhanu illuminates the glory of Radhika. Мама Яшода сказала, обычно сияет солнце и освещает красоту драгоценного камня. Но тут ситуация совсем другая. Этот драгоценный камень настолько могущественен, настолько он велик, что он освещает само солнце. Иными словами, мама Яшода подразумевала факт того, что Радика, она настолько прекрасна, настолько наделена удивительными качествами, что она прославляет самого Нанду Махараджа, а не наоборот. О, Вришабану Махараджу. So, she lives in Javadgaon. Она живет в Явадгаоне. And her mother's name is Jyotila, and her husband's name is Abhimanyu. Мама ее зовут, точнее, свекровь ее зовут Джатила, а мужа зовут Абиманью. So Abhimanyu is just outside now doing some negotiations and discussions about local village business with your father Nanda Maharaj. И Абиманью прямо сейчас вышел на берег. Раджарадж. She will not say Nanda. She doesn't take husband. Мама еще договорит сейчас с Раджараджем, подразумевается с ее мужем Нандой Махараджем. Абиманью как раз сейчас ведет переговоры по всяким бизнес-делам фермерским. So I have prepared this box. When he's finished his business with Раджарадж, then he'll come here to pay respects to me, and then I'll give the box to him to deliver to Radhika. И поэтому, когда они порешают свои дела с Раджараджем, то когда они вернутся сюда, то я дам ему этот сундук с тем, чтобы он передал его своей супруге Радике. So just then, one
Saki came up to Madhya Yashoda. Her name was Labanga Latika. И тогда одна Саки, которую звали Лабанга Латика, она пришла к маме Яшоде. Лабанга Латика said, "Oh, the goldsmiths have arrived." Лабанга Латика сказала, кузнец прибыл. Called Ranganan and Tangan. И кузнецы, их зовут Ранган и Танган. So then Madhya Yashoda said, "Oh, the goldsmiths have arrived. I have to discuss with them about designing and creating some new ornaments for my son Krishna." Ювелиры. Мама. Хорошо, не кузнеца, а ювелиры пришли. So Madhya Yashoda said to Dhanishta, "I have to go and I have appointment with the goldsmiths, the Rangan and Tangan. So you stay here and you watch this box while I'm away." И Dhanishta, мама Ишода сказала, что сейчас я отправляюсь на разговор с этими ювелирами Рангом и Танганом, а ты оставайся и наблюдай за этим сундуком. Then Madhya Yashoda, she went with Labanga Latika to meet with the jewelers. И с Лабанга Латикой мама Ишода ушла на встречу с ювелирами. So Dhanishta is the is a Krishna Paksha Saki. She always supports Krishna. Dhanishta является Krishna Paksha Saki. Она всегда поддерживает Кришну. Just then Subal, Madhu Mangal Ujjwal, some Priyanama Sakas arrived there. И тут же примерно в то же самое время Субал, Мадумангал, Уджвал пришли на ту же встречу. Это Приянарма Саки Кришна. Кришна сказал, давайте сейчас вытащим все это из сундука. Мама Яшода все там слоями аккуратно укладывала долго. So Krishna and his Sakas, they were taking everything out and they gave it to Dhanishta. Кришна со своими друзьями начали все оттуда выкладывать, передали все Даништхе. Then, see, Krishna himself got inside the box, and his coward boys they closed it and fastened it. Сам Шри Кришна забрался в этот сундук, и его друзья, мальчики-пастушки, заколотили его. So just then, Madhya Yashoda came back. Мама Яшода вернулась через какое-то время. And then Abhimanyu had finished his business with Brajraj Nanda, and he came to give respects to Madhya Yashoda. Через какое-то время Абхиманью вместе с Брадхараджей Нандой Махараджем вернулись со своих бизнес-переговоров, и Абхиманью пришел поприветствовать, поклониться маме Яшоде. Madhya Yashoda said, "Oh, Abhimanyu, I want to entrust you with a mission. Other than you, no one else is qualified for this." Мама Яшода сказала, Абхиманю, хочу тебе поручить такую миссию, которую никто, кроме тебя, не сможет исполнить. I want you to give this box full of jewels and gold and ornaments and take it to your wife Radhika. Я хочу, чтобы ты взял этот сундук, который наполнен золотом, одеждами, украшениями драгоценными, и отнес своей жене Радике. And when you deliver it, you should give it to her in a private place. И доставив этот сундук, ты должен оставить ей его в приватном месте. And you should deliver my message to her. И передай ей также мое сообщение. My message is this. Мое послание такое. Oh, Radhika. О, Радика. This box is filled with most valuable jewels and ornaments. Эта коробка наполнена удивительными драгоценными камнями и украшениями. And these jewels and ornaments are exactly suitable for decorating your body. Которые, в частности, совершенным образом предназначены для того, чтобы быть украшенными, украсить твое тело. May you wear these ornaments every day of your life. Носи эти украшения каждый день своей жизни. And in this way, you become most fortunate and joyful. И так ты станешь самый радостный и самый удачливый. So you should tell my message exactly. Поэтому передай мои слова ей в точности. So then Abhimanyu, he gave pranams to Madhya Yashoda. Абхиманью предложил пранам маме Яшоде. And then he picked up the box and put it on his head. Поднял сундук, возвратил себе на голову. And he was carrying it back here to Yavat. И нес его обратно всю дорогу до Явата. So as he was carrying it, по мере того, как он нес эту коробку, this box is heavy, must have so much gold. Он думал, наверное, там много золота, такой тяжеленный, такой сундук тяжеленный. Today I am rich. Сегодня я богат. I'm feeling so much bliss just carrying the box home. Такое блаженство чувствую, просто неся этот сундук домой. So how could he not be feeling bliss? Because the Sachidananda Vigraha, the embodiment of all the total bliss of the universe, is there in that box. Как же ему блаженство этого не чувствовать? Ведь сам Сачидананда Виграха, воплощение всего блаженства во всех вселенных, находится у него на голове. So he carried it all the way. He came through the door over there. Он пронес это всю дорогу от Нандагаона прямо до. With the box on his head, and then he put it down. С головой, с сундуком на голове, вошел, положил сундук. He didn't feel even the slightest distress while he was carrying. He was feeling just more and more bliss as he was getting closer and closer to Yavat. Никакой печали вообще по дороге. For some inexplicable reason. Там он не испытывал, наоборот, всего каких-то необъяснимых причин, он испытывал все больше и больше блаженства.
So he put the box down. Положил эту сумку. And he was greeted by his mother, Jyotila. Его поприветствовала его мама Джотила. Said, "Oh, mother." Он сказал, мама. I must have left the house this morning at the most auspicious astrological moment. По всей видимости, сегодня утром я уходила из дома в самое благоприятное астрологическое время. Because today I've become fabulously rich. Потому что сегодня я стал баснословно богат. Mother Yashoda sent this box and as a gift and told me to give it to Radhika. Мама Яшода передала этот сундук, наполненный всякими сокровищами, и сказала передать его Радике. And she told me to deliver this message. И сказала мне доставить следующее послание. Oh, Radhika. Oh, Radhika. Within this box is a great treasure of jewels. Внутри этого сундука находится величайшее сокровище драгоценных камней. Which are made exactly appropriate to decorate your body. Которые весьма уместны для того, чтобы украсить твое тело. May you wear these jewels every day of your life and thus become auspicious and joyful. Носи эти драгоценности каждый день своей жизни, так ты станешь так жизнь твоя увенчается успехом и благоприятностью. Jyotila was hearing these words. And just thinking of how valuable it was. Джатила слушала эти слова и думала, ну и надо же, насколько же ценное это сокровище там. О, Радика. This box is full of valuable jewels. Этот сундук наполнен различными богатствами, сокровищами. Especially designed and appropriate for your body. В частности, которые были сделаны ювелирами для твоего тела. May you wear them every day of your life. Носи их каждый день своей жизни. And become auspicious and happy. И стань пусть все будет благоприятным. Abhimanyu and Jyotila in their minds they were calculating if we sell some of them, how many cows can we buy? Abhimanyu and Jyotila уже на самом деле внутренне просчитывали, если мы продадим это все, сколько коров мы сможем прикупить? So then Jyotila said, then go and carry out the order of Mother Yashoda and deliver it. И Jyotila сказала, ну тогда иди, заверши дело, порученное тебе мамой Яшодой, и доставь все Радике. So then, as ordered by Mother Yashoda, Abhimanyu. Actually, Jyotila said, "This box." She tried to pick it up. She said, "Oh, this box is so heavy. Myself, your wife, and your sister all together, we couldn't lift it. So you should take it yourself." Jyotila сказала, Jyotila попробовала поднять эту коробку, этот сундук самостоятельно, но у нее ничего не вышло. Она сказала, если все вместе мы даже попробуем это сделать, у нас ничего не получится. Неси все сам. So then, Abhimanyu picked up the box, brought it into the room of Radhika and place it down on a raised platform. Abhimanyu поднял сундук, внес его в покои Радики и положил на небольшое возвышение. As Abhimanyu was bringing the box, по мере того, как Abhimanyu нес сундук, Radharani felt a twitch. Her left eye was twitching. У Радхарани вдруг задергался левый глаз. Her left arm was twitching. Левая рука ее стала дергаться. Her left breast was twitching. Левая грудь стала дергаться. Her left thigh was twitching. Бедро левое стало дергаться. She was wondering, what's going on? Она думала, что ж такое это? So she said, and Abhimanyu went away. Потом Abhimanyu ушел. She said, Lalita. Радика сказала, Лалита. This place you have it is just a place of misery and depression. There is nothing auspicious here. Это место Явата является местом депрессии, местом страданий. Ничего благоприятного тут нет. So how is it possible that my left eye, my left breast, my left arm, and my left thigh are all twitching? Как же это возможно, что такие благоприятные знаки, это подергивание в моем глазу, в моей руке, в моей груди, в моем бедре случается? Only seeing this box, I'm feeling joy. Лишь просто созерцая этот сундук, я испытываю радость необъяснимую. Lalita Sakhi said, oh, there must be something very, very important. Лида Саки сказала, видимо, там что-то сокрыто важное. So then, Radhika came. The Manjuris, they were actually resting at that time. Манджури в это время отдыхали. And they very, hearing the discussion about the box, they quickly woke up. Rubbed their eyes, and they all surrounded us. Но услышав эту дискуссию Лалиты и Радики о сундуке, они тут же все просыпались и сбежались. So now Radhika, Lalita, Vishakha, Chambakala, Rukmini, they're all there and all around the box. Теперь Радика, Лалита, Вишакха, Читра, Чамбакала, это различные манджеры, они все собрались вокруг этого сундука. So then Shrimati Radhika opened the lid of the box. Тогда Шримати Радика приоткрыла крышку сундука. Shyamasunda stood up. Shyamasunda. Everyone, what? What is this? Полный рост. Они подумали, что это такое? So then, Lalita Sakhi said, Radhika, you should follow the orders of your Guru Jan.
Лита Саки сказала: Радика, ну тебе надлежит следовать советам твоих гуру джан, твоих старших. Because Madhi Yashoda said, and Abhimanyu said, and Jatila have all said. Потому что и мама Яшода, и Джатила, и Абхиманьо сказали одно и то же. His beautiful Purusha Bhushan, beautiful ornaments. В этом сундуке прекрасный Пуруша Бушан, который в частности уместен для ношения. You should wear every day. Что ты должен? And become auspicious and blissful. И каждый день твоей жизни станет благоприятным и успешным. So now, Radhika, you should follow the orders of your Gurujan. Поэтому Радика. Chaste lady always follows her Gurujan. Добродетельная. Mother-in-law and the queen of the village also. Поэтому добродетельная и целомудренная девушка, она всегда следует советам своих Гуруджан и царица этой местности и советом своего мужа и советом своей свекрови. But you should know that in Paragya Rasa there is Bhamya Bhava. Но в Парагья Расе присутствует Бхамья Бхава. Радхарани said, what is this? На стороне противоречия Радхика сказала, это что такое? Some thief has stolen all the gifts that Mother Yashoda has sent for me. Какой-то вор выиграл все те подношения, которые мама Яшода приготовила для меня. Лалита. Лалита. At once you should go to Jatila and inform her that some thief has stolen all the gifts. Немедленно. And bring her here at once. Отправляйся к Джатиле и проинформируй ее о том, что какой-то вор выиграл все дары, и приведи ее сюда. So then Lalita threatened Krishna. If you don't return the gifts at once, sent by Mother Yashoda, the jewels and ornaments from Mother Yashoda, then I'll immediately go to Jatila, and then she'll know about your glories. Лалита тут же стала угрожающей Кришне: если ты немедленно не вернешь все украденное, то я пойду к Джатиле сейчас же и расскажу про все твои, про всю твою славу. See, Krishna said, where am I? Кришна сказал: а где это я? Why are you making false accusations against me? И почему вы такие ложные обвинения против меня выдвигаете? I was just in my home playing. Я играл у себя дома. And I was with my friends. I thought, oh, let me play inside this box. Я со своими друзьями играл, подумал, дай поиграю, спрячусь в этой коробке. And all of a sudden the lid shut. И вдруг крышка закрылась. And now I find myself here. И вот я оказался тут. Why are you making accusations against me? Почему против меня так всполошились? The Sakhi said, oh, you are very clever, you're just trying to make excuses. What have you done with all the jewels? Sakhi сказали, ну конечно, выдумывай нам тут. Куда дел все украшения, рассказывай. Sikha said, I can explain everything. Я сказал, слушайте, я все могу объяснить. You see, this box is made of very beautiful fragrant wood. Понимаете, это дерево, оно сделано из очень, этот сундук сделан из очень ароматного, чудесного дерева. With my friends, we took all the jewels and cloths out from the box. We have not stolen them. We gave them all to Dhanishtha to deliver to you. So I am not a thief. Why are you accusing me? Я и мои друзья вытащили все из этого сундука и передали Дхаништхе для того, чтобы она впоследствии передала все это Радике. Почему вы меня обвиняете? But I was so attracted to the fragrance of this box. I thought if I spend some time inside the box, then the fragrance will come onto me and I'll be very aromatic. Просто аромат этого чудесного сундука настолько сильно меня привлек, что я подумал, если я тут побольше посижу внутри, то я пропитаюсь полностью этим ароматом, а потом буду благоухать. But that Radhika, oh, she's very crooked, she's very devious. А вот эта Радика, она такая изворотливая, такая хитренькая. She always knows how to act in her own self-interest. Всегда она так действует в своих собственных интересах. So when she found out that I was relaxing inside the box just to soak up the fragrance, she sent her husband to come and bring the box and bring me here against my will. Поэтому как только она распознала, что я засел в этой коробке для того, чтобы пропитаться ее замечательными ароматами, то тут же она повелела меня закрыть и сделала все так, подстроила специально, чтобы ее муж принес меня сюда, чтобы после меня обвинить. So then Radhika denied these outrageous accusations. Радика стала отвергать такие такую просто ахинею. So then Krishna turned to the Sakis and you can be the jury in this court case. Кришна повернулся к присутствующим и сказал: выступите присяжными в этом заседании. I trust your decision. Я доверяю вашему решению. You have heard all the evidence. Вы слышали все доказательства. So if you decide that Radhika is at fault, then if you decide, I'll punish her. Поэтому если вы решите, что Радика во всем виновата, то я возьму на себя ответственность и накажу ее. And if you decide that she is innocent and I am guilty. А если вы решите, что она невиновна, а я виноват? Then I'll be
bound up in the ropes of the arms of all of you. То тогда веревки ваших объятий свяжут меня. I now voluntarily accept a custody that you can keep me in custody in misery and suffering. In your arms for 3 days. И добровольно я приму наказание того, что вы заточите меня в своих объятиях на 3 дня, и я буду в них покорно страдать. So now Krishna is so intelligent. Кришна такой разумный. He's put the sakis in a double bind. Он саки двойную такую ловушку построил. Because the sakis always want to take the side of Radhika. Потому что саки всегда, конечно, принимают сторону. Against Krishna. Против Кришны. But if they'll choose, oh, Krishna is guilty. If they don't want to say Radhika is guilty because they're her sakis. Они, разумеется, не хотят признавать вину Радики, потому что они ее подружки. But if they'll say that Krishna is guilty, that means that they'll have to meet with Krishna themselves, which they don't want. Кришна, то это значит, что они обрекут себя на встречу с ним, чего они не хотят. Yadyapi sangira Krishna sangam nahima. The sakis, they don't want themselves to meet with Krishna. Саки сами никогда не хотят встречаться с Кришной. So then Krishna, by his tricky words, then he forced that the sakis will have to say. Итак, Кришна своими изворотливыми словами заставил признать саки, что? So then the crocodile of Cupid came and devoured all the limbs of Gopis. Тогда крокодил Купидона пришел и заставил и пожрал все части тела Раджа Гопи. And there was a beautiful secret meeting of Radha and Krishna here. И состоялась прекрасная встреча Радхи и Кришны здесь. But Radhika, Nana Chali, Ratna Prari, Sangama Karai, Atma Sukha Sange Hoite Koti Sukha Pai. But Radharani, she feels 10 million times more happiness when Krishna meets with her sakis than when she meets herself. So then afterwards, Krishna, she arranged for Krishna to play with all her sakis. Но сама Радика, она испытывает в 10 миллионов раз больше счастья, когда Шри Кришна встречается не только с ней, но и с ее саки. Поэтому после ее личной встречи с Кришной она устроила встречу Кришны со своими подружками. So, though the love of Radha Krishna is forbidden, but Krishna is so tricky. He can make his own mother, his mother-in-law, and Radhika's husband all order him to meet with Radhika. Несмотря на то, что любовь Радхи и Кришны, она является запрещенной, но Шри Кришна, он настолько хитер, что он заставляет свою собственную маму, он заставляет свекровь Шримати Радхарани, ее мужа, всех поучаствовать в их встрече. So this is a place of very astonishing lila. Это место удивительной лилы. The dasis of Radhika are of two types. Даси Радики бывают двух видов. Those like Rupa Manjari. Те, которые как Рупа Манджари. They have their own husband. У них есть собственные мужья. Bimbarachita anagata bhatikaya te vidayiki mutachchuka pumbavena. But then there are other Manjaris who, when Radhika's marriage with Krishna was arranged, then because she's a princess, then when a princess marries an aristocrat, then it's not only the princess, but she has maid servants also, and the maid servants are also given along with the princess, and they become like wives, but in a secondary capacity. Есть другая категория даси. Они уже когда? Потому что Радика, она как принцесса, и поэтому у нее было много своих служанок, много своих даси. И поэтому, когда Радика вышла замуж за Абхиманью, то тогда эти служанки Радики, они даровались Абхиманью тоже, как можно сказать, тоже как жены, но, разумеется, как такого подчиненного второго сорта жены. Those who are the dasis who are Radhika's co-wives, but in a secondary capacity, they always live here. То есть они как второго сорта жены тоже, эти даси Радики, и они всегда живут здесь. And those who have their own husbands, some or other, they always have an excuse to always stay here also. А те, у кого есть свои мужья, они так или иначе, такие служанки Радики, они так или иначе находят возможность убегать от своих мужей и своих домов, и также быть здесь and практически постоянно. 24 hours a day they're absorbed in serving Radhika. И 24 часа в сутки они погружены в служение Радике. Pranalin kilala bahubi abhisanshalya madurai pitamaj mudatmajasya swa kachabrita brinda priyataya
Kadabayagaram param parimalam dupanivahe Vidasete devi pratidina maho vasitamaham Srila Raghunath Das Goswami Pad, he's saying, oh, when will that day come that I will be Rati Manjari? In the morning time when Radhika is awakening, утром, когда Радика просыпается, then I will already be very busy. Я уже буду очень занята. I'll bring pots of fragrant water to her bathing room. Большое количество ароматной воды я принесу в ее ванную комнату. And I'll wash everything with the fragrant water. И омою все этой ароматной водой. And I'll light fragrant incense and prepare the place ready for Radhika to come and take her bath there. Я зажгу ароматные благовония. In the Karnamrit, Lavanamrit, Tarnamrit. И подготовлю все необходимое для омовения Шримати Радики. Каранамриту, Лаванамриту, Лаванамриту. There are pranali, that means channels where the water flows out from the bathing dais. И там будут находиться такие сливы для того, чтобы вода стекала. And seeing that there's still some drips of water in the channels, in the drains. Но все равно, когда эта вода будет убегать в эти отверстия специальные, там останутся разводы водяные. When will I lovingly untie my veini, my braid of hair, and with my own hair, just wipe the drains of Radhika's bathing dais? И когда же с любовью я распущу свою собственную вени, свою собственную косу и буду подтирать эту оставшуюся воду, которая не достигла водостоков? This is a beautiful Manjari Bhavseva. Это прекрасная Манджари Бхавсева. And when Radhika will come and be bathed, и когда Радика придет на омовение, and then dried, когда она будет омыта и высушена, hair perfumed with aromatic smoke, и когда ее волосы, умощенные ароматными маслами, будут приятно пахнуть. Tilakam ihalalate devi modat pidaya masina gusina tatam apayitva chagastre stanayugam api gandais chitritam kim karisse. Then with other mandiris, under the guidance of Lalita Sakhi, will do Radhika's prasadana. И тогда, ornamentation and decoration. И тогда с другими саки, с другими манджари под руководством Лалиты Саки мы будем украшать все тело Шримати Радхарани. Шола Срингар и Двадаш Абарана, 16 types of cosmetics and 12 types of ornaments, golden ornaments. Шола Срингар и Двадаш Абаран, то есть 16 видов косметики и 12 видов украшений будем наносить на ее тело. When will I paint Radhika's tilak with sandalwood paste? Когда я буду прорисовывать тилок у Шримати Радики сандаловой пастой? And when will I paint with Kasturi beautiful pictures on the breast of Radhika? И когда Кастури я буду разукрашивать тело Радики? Before dressing her and then taking her from here directly through the forest here to Nandigam, we're going soon. Раскрашивать тело. Where she will cook in the kitchen of Mother Yashoda. Картинками до того момента, когда мы ее оденем и будем сопровождать ее по дороге в Нандагаон на кухню Мамы Яшоды. So for those who are following Rupa Goswami, Rupa Manjari, Rati Manjari, then every morning they are chanting Harinam, and in this place they're rendering manasik seva, internal services to Shrimati Radhika, Paricharya seva, all the direct menial bodily services of a female attendant. И когда же for the advanced devotees. Те личности, которые находятся на продвинутом уровне своего баджана, своей духовной практики, те, которые находятся под руководством Шри Рупа Госвами, а точнее Рупа Манджари, Рати Манджари, они совершают такую манасика севу на совершение паричари севы, на совершение непосредственного телесного служения Шримати Радхарани. That is сварасики упасана. Это сварасики упасана. So we are praying that in some distant future life we should be so qualified that such beautiful seva would manifest by the mercy of Guru and Harinam. И мы молимся, что по милости Гуру и Харинама в каком-то ближайшем будущем нам была доступна такая возможность служения Шримати Радхике. So give your pranam to this place. We'll go up to the top of Radhika's Chandrashala, and they have darshan of Nandagaon in the distance. So the samskar will come of how Radhika is here and looking. And she sees the village of Krishna. It seems so close, but actually so far away.
предложите здесь пранамы, и дальше мы отправимся на Чандрашалу, на балкон Шримати Радики, и посмотрим на Ананда Гаона, увидим, что вроде бы он кажется таким близким, но в то же самое время таким далеким и труднодостижимым для нас. Jai Jai Shri Ram.